космосе никто не услышит, как вы будете кричать. Или взорветесь, или рухнете, или медленно столкнетесь с соседней галактикой. Но теперь, благодаря новой программе ультразвуковой обработки данных НАСА, вы можете по крайней мере получить представление о том, как могут звучать некоторые из самых экстремальных явлений во Вселенной, преобразования в звук, воспроизводимое земными инструментами. Чтобы услышать, как это звучит, мы обращаемся к рентгеновский центр НАСА Чандра, который уже 20 лет снимает далекие галактики с помощью своей рентгеновской обсерватории Чандра. В своей новой инициативе исследователи Чандра взяли из своих архивов 3 знаковых изображения и преобразовали разные частоты света в разные высоты звука. В данных, полученных НАСА по ультразвуковой обработке туманности, рентгеновский свет синий и белый представлен медными инструментами, оптический свет фиолетовый воспроизводится струнными инструментами, а инфракрасный свет розовый представлен деревянными духовыми инструментами. Высота звука каждого семейства инструментов увеличивается от нижнего края изображения к верхнему, поэтому одновременно слышно много тонов. Звуки сходятся около центра туманности, где быстро вращающийся пульсар выбрасывает газ и излучение во всех направлениях. И вот как это происходит. В своем заявлении агентство размещило еще 2 видеоролика. На одном изображено скопление пули, 2 скопления галактик, медленно сталкивающихся друг с другом примерно в 3,7 миллиарда световых лет от Земли. По данным НАСА, это столкновение стало первым прямым доказательством существования темной материи, которая заставляет далекие галактики в 2 синих областях изображения казаться все больше и больше в результате процесса, называемого гравитационным линзированием. Эти синие области темной материи представлены самыми низкими звуковыми частотами. На видео ниже видно, рентгеновский свет представлен самыми высокими частотами. На последнем видео показан взрыв сверхновой под названием Супернова 1987А, названа в честь года, когда ее свет впервые достиг Земли из Большого Магелланового облака. Галактика-спутник, находящаяся на расстоянии около 168 тысяч световых лет. В отличие от 2 других видео, которые перемещаются по изображению слева направо, эта сверхновая получает особую покадровую обработку. По мере того, как перекрестие налетает на край газового ореола новой звезды, изображение постепенно трансформируется, показывая эволюцию взрыва в период с 1999 по 2013 год. Чем ярче становится ореол, тем выше и громче звучит звук. По данным НАСА, газовое кольцо достигает максимальной яркости, когда через него проходит ударная волна от сверхновой, что приводит к самым громким и высоким звукам в конце видео. А теперь мы предлагаем послушать вам звуки сверхновых.